Сказка о холодной красавице с пылающим сердцем. Жили да были старик со старухой. И была у них внучка, да не простая, а ледяная. И полюбила она парня работящего, а он ее. И все бы хорошо, но приглянулась девица князю, и похитил он красавицу. Княгиней не стану никогда, лучше смерть. Что мне теперь, князь? Никого не боюсь. Тут, однако ж, сказочки не конец, а самое начало. Ледяная внучка на канале «Наша любимая».